Приветствую! Сегодня мы делаем считывание на 4 варианта, что вас ждет в жизни. Стучит, гремит на пороге в доме сейчас, через час, и чем сердце успокоится. Для красной бусинки стучит. Прочная ваша позиция. Все в вашей жизни выглядит очень хорошо. Стройте долгосрочные планы и посмотрим, что получится у вас. Гремит. Но у вас вы не полностью удовлетворяете свои какие-то потребности, и немножечко у вас не хватает финансов. И из-за этого страх, из-за денег. Вам нужно быть мудрым и принимать помощь от других людей. На пороге. На пороге победа. Вы победите эту ситуацию, решите благоприятно свой финансовый вопрос, получите хорошие новости в доме. В доме у вас, вам нужно сосредоточиться на каких-то своих делах и быть проницательным, быть лидером, и у вас получится то, что вы запланировали. Сейчас вы можете решить любую задачу, и старую, и новую, решить самым благополучным образом. Пересмотрите и оцените происходящую ситуацию. Благоприятная оценка фактов, которые у вас есть, поможет вам двигаться в нужную сторону. Возможно, это будет даже другое какое-то направление, не то, которое вы выбрали ранее. Гремит на пороге в доме сейчас, так, через час, что у вас закончится какая-то трудная ситуация, немножечко такой мандраж будет, и вам придется отправиться в какое-то путешествие, и все дело покроет, будут события происходить очень быстро, очень быстрым образом. Вы получите какое-то известие, звонок или письмо, и много вещей сразу у вас начнут случаться из тех, что вы планировали. Красная бусинка. Теперь у желтой бусинки стучит. Стучит наслаждение жизнью, счастливый результат каких-то дел, блестящие какие-то новые идеи, которые приведут к успеху. Вам нужно быть уверенным в себе. Гремит. Вам нужно браться за дело основательно. Пора уже браться за него, идти вперед. Ваша организация, логика, дисциплина, лидерство помогут вам осуществить то, что вы задумали. На пороге. На пороге у вас приятный сюрприз. Счастливый какой-то случай, что-то такое счастливое, что вы получите в доме. В доме у вас какие-то новые приятные неожиданности. Сейчас вы чувствуете свежий ветер, творчество, перемен каких-то. Вы увлечены. Через час у вас какие-то дела, какие-то семена вы посадили, но спешить ни в коем случае не нужно, потому что добрые дела наспех не делаются. Семена хорошо посажены, вам нужно будет дать паузу в действиях после того, как вы посадили свои семена. Вы понимаете, о чем я говорю. Пусть они прорастают, вам нечего беспокоиться, все будет благополучно. И чем вы успокоитесь удовлетворенностью. Смело делайте все, что вы хотите, вы будете удовлетворены, вы будете в спокойствии, в изобилии. Будет у вас счастливая домашняя жизнь, успешное завершение дела. Желтая бусинка, у вас все окей. Зеленая бусинка.
стучит. Стучит то, что никто, кроме тебя, и никогда больше, прямо как сейчас. Вам нужно взять инициативу в свои руки, стать магом. Вы уже готовы, у вас есть все, чтобы достичь поставленных целей. Жизнь ваша волшебная, зеленая бусинка. Гремит. Ну, жаркий период, бурный темперамент, внезапные события какие-то, которые требуют вашего пристального внимания. Время играет важную роль. Думайте тщательно, зеленая бусинка. На пороге вас ожидает сюрприз, удивительное открытие. Важный жизненный какой-то случай, открытие, которое очень важно и которое будет являться для вас причиной дальнейших изменений в доме. Будьте настороже, чтобы не упустить важное, иначе у вас какие-то там есть соперники. Не сидите сложа руки и отстаивайте себя. Защищайте свои взгляды, свои решения, стойте на своем. Ведите сражение мудро. Не криком томором, а так по-мудрому, спокойно, уравновешенно, как мах. А вы это можете. Сейчас вам нужно прислушаться к своему сердцу, принять решение по поводу какого-то человека или дела. Обязательно. Ну или какие-то интимные отношения у вас сейчас. Тщательно взвешивайте свои решения. Ну и вы себя хорошо чувствуете, хорошее здоровье у вас сейчас. Через час что-то новое, какие-то перспективы. Вас ожидает какая-то удача, не ваша работа, искусная деятельность, творчество, то, что вы делали, будет вознаграждена. Изучите все, что возможно по данной теме. Вам какие-то новые знания нужно получить. И успокойтесь вы. Ох, необыкновенный прилив сил будет и гармония с окружающим миром. Работа выполнена замечательно, радость, удовлетворенность и благодарность, путь к просвещению. Вот так, зеленая бусинка, у вас тоже все окей. Синяя бусинка. Что стучит синие бусинки? Синюю бусинку критиковать будут. Ой, какое-то изменение планов или какая-то задержка. Гремит. Ну, вам нужно себя взять в руки, не обращать внимания ни на какие критики, уравновесить свои эмоции и жить дальше. На пороге, блин, конфликт опять какой-то. Ну, вам нужно, знаете, синяя бусинка, сохранять ясную голову, реагировать трезво и хладнокровно. В доме. Ой, аж упала карта. Синяя бусинка. В доме у вас вы задаете тон, вы уверены в своих силах, точно знаете, чего хотите. И не надо себя недооценивать. Отстаивайте свою независимость и свой творческий потенциал. Сейчас. Ну, самое худшее будет позади. И вы почувствуете как какой-то застой в делах и какую-то никчемность. Но вам нужно отдохнуть, чтобы вы себя так не чувствовали плохо. Дайте себе больше времени, чтобы принять решение. И поразмышляйте над этой задачей. Вы сможете с легкостью найти ответы на свои вопросы. Не чувствуйте себя плохо, недооценивайте себя, синяя бусинка. Критикуют? Ну и ладно, а вы свое дело делайте. Через час у вас вы себя возьмете в руки, возьметесь за дело, которое от вас потребует всю вас. Ну, вы много работаете, вам нужно принимать, учиться помощи от других и балансировать как-то свою жизнь. И чем успокоится наша синяя бусинка? Успокоится тем, что примет все как данное, будет спокойно наблюдать за тем, что происходит, не ожидая чего-то определенного.
даст всему идти своим чередом и будет вмешиваться только тогда, когда потребует этого интуиция. Вам нужно, синяя бусинка, довериться своей интуиции, быть терпеливой, хорошо продумать, прежде чем начинать действовать. И все у вас будет хорошо, синяя бусинка. Вот так. Всего хорошего.